Говоришь мне отпусти, не отпущу. Говоришь мне уходи, а я в ответ молчу. Недостоин я тебя, твоей любви. Говоришь мне уходи. Давай оставим все как есть. Настолько Бог один рассудит. Обиды, ссор уже не счесть, но мы должны любовь сберечь, ведь без любви нас не будет. Давай оставим все как есть. Мы словно раненые птицы. Могли летать мы до небес, могли взлетать мы до небес, а вот теперь мы не разбиться. Давай оставим все как есть. Говоришь мне не зови и позабудь. Говоришь, что в никуда ведет на жизни путь. Недостоин я тебя, твоей любви. Говоришь мне уходи. Давай оставим все как есть. Настолько Бог один рассудит. Обиды, ссор уже не счесть, но мы должны любовь сберечь, ведь без любви нас не будет. Давай оставим все как есть. Мы словно раненые птицы. Могли летать мы до небес, могли взлетать мы до небес, а вот теперь мы не разбиться. Давай оставим все как есть. Мы словно раненые птицы. Могли летать мы до небес, могли взлетать мы до небес, а вот теперь бы не разбиться. Давай оставим все как есть. Даша, прости, Рома, он тебя очень сильно любит. Говоришь мне. Вот сегодня я получил такое изделие помогающее от храпа. Вот. Это называется клипса антихрап. Вот. Здесь не написано для чего. Ну вот в интернете нашел, что она помогает от многих болезней. Вот написано: храп — это состояние затрудненного дыхания, возникающее у спящего человека, когда мышцы неба гортани расслабляются и обвисают. Ну, решить данную проблему можно при помощи мини-устройства клипсы антихрап. Вот. Основа устройства — силиконовая клипса с двумя встроенными на концах редкоземельными магнитами. Магниты воздействуют на окончание тройничного нерва в носу и расширяют дыхательные каналы, что способствует свободному дыханию. Технология производства клипса антихрап разработана космическим агентством НАСА. Вот. Назначение: храп и легкие формы синдрома обструктивного апноэ сна. Болезнь, вызывающая остановку дыхания во сне, скрежет зубов во сне, заболевание носоглотки, насморк, гайморит, непищевая и цветочная аллергия, никотиновая зависимость. Действие: повышает насыщение крови кислородом, нормализует обменно-восстановительные процессы во время сна, улучшает состояние центральной нервной системы, предотвращает повышение давления ночью, снижает риск за развитие сердечно-сосудистых осложнений, стимулирует носовые сенсорные клетки.
Способ применения. Расширьте гибкую перемычку клипсы антихрап. Аккуратно вставьте его в ноздри так, чтобы было удобно. При храпе применять каждую ночь до полного устранения заболевания. Даже для снятия с никотиновой зависимости устройство крепится на ухо. При использовании магнитных изделий рекомендуется 3-4 стакана чистой воды в день. Очень много интересного вещи написано. Попробуем сегодня ночью применить. Так как я, очень сильно храплю, такая маленькая вещь. Я думаю, очень просто его крепить в носу. Самая действующая вещь, это внутри, которой находятся магниты, видимо. Посмотрим. Сегодня первый день. А то у меня по ночам очень сильно храплю. Из-за этого не могу спать ни с кем. Даже в поезде мне люди будут. Слишком у меня высокий и громкий храп. Если это помогает, такая маленькая вещь, это же очень удобно. Его носить с собой. И ночью вставил в нос, и никаких проблем. Всем привет! Мы находимся в городе Киржач Владимирской области. Сегодня у очаровательной девушки Ирины день рождения. Она следит за моим творчеством и за нашим проектом. Мы с ее супругом решили сделать для нее сюрприз. Андрей пригласил ее на ужин, и она даже не подозревает, что сейчас будет происходить. Осенний вечер, спустилась грусть. Час нашей встречи, я все ж дождусь. Придет тот час и миг, когда ты вновь подаришь радость и свою любовь. В моей судьбе, а мои мысли лишь о тебе. Я здесь в ненастье, ты там одна. Где ж ты, счастье и моя весна? Давайте поддержим аплодисментами. Если запомнили слова, давайте вместе споем. Белые туманы, серые дожди, в жизни одинокий. С днем рождения вас, всего самого хорошего. Будьте счастливы. Верю, что ты будешь, верю, не забудешь ты никогда меня. Я поздравляю вас с днем рождения, Ирина. Всего самого хорошего. Мы очень старались с вашим супругом сделать сюрприз. Надеюсь, что он удался. И на славу еще раз с днем рождения. Будьте всегда такой же красивый, молодой. И пусть у вас всегда все будет хорошо.